Toyota Vista. Надо будет поставить вот эту вот сигналку на нее. B9. Сейчас покажу, что снимать. Сниму. Дальше покажу, что делать. Вот это вот снять надо сначала. За ней тут два болтика. Вот это снимется. Это полностью. А потом вот это вот все полностью. Ну и замка личинка, вот она уже снимается. Вот, какая-то стояла сигналка, похоже. Уже кнопочка вывалилась. Вот болтик получается. Там вон то был болтик. Снимать и откручивать все, снимать. Это, ну, в смысле, детали снимать. Мне очень удобно. Покажу, когда будет разобрано. Ну вот, я, получается, разобрал. Здесь втулку вставил, чтобы дверь не закрывалась. Побал. Табло нету. Фишки с табло. Фишка. Ну, эту не стал снимать, что нифига вздергивать, она не нужна. В принципе, пускай болтается. Ну вот, сейчас надо искать провода. Ну, в первую очередь я замок сюда ставлю. Замок у нас вот где. Надо вниз откручивать. Вот, пришлось демонтировать старую сигналку. Похоже, что по датчику удара это была китайская какая-то. Может супер, может гелон какой-нибудь. Даже не помню, как этот хлам распознать. Блока нету. Ну вот я всегда начинаю с центрального замка. Не знаю почему, но всегда с силовых начинаю проводов. Вот получается красный. Всегда плюсом идет на B9. Его подключаем к... Где он, блин? Коричневый. А вон АМ2. Это плюс на замке. На замке все расшифровки у него есть. AG1 это зажигание 1. Это желтый. H2 здесь. Это вот он. Коричнево-белый. Это будет синий, который программируется. Дублирование зажигания 2. А зеленый это уже АЦЦ. Здесь вот АЦЦ вот есть. Вот он. Прикрутил провода все. Малый стартер к замку. Черно-желтый. Вот он. А толстый к стартеру уже вот он. Зеленый к синему. АЦЦ. Синий коричнево-белому. Вот он. Вот он. А там я уже говорил. Фишка прям за предами. Вот это такая вот. 87 написано. Вот так вставляется вот. Да. Поворотники. Даже по цвету одинаково. Зелено-черный и зелено-желтый. Концевик дверей. Вот он. Красно-белый. К нему синий-черный собачивающий. Оранжево-фиолетовый подключается на стоп. Вот он к зелено-белому. Уже все поставил. Лампочка здесь стоит, эту штуку. Боковинку закрыл. Контроль этого запуска я поставил на лампочку зажигания. Вот он. Получается крайний правый большой штекер вот этот. Так. Второй от середины слева желтый провод. Вот к нему на плюс выставил генератор, лампочку. Вот он получается. Возле черного как раз. Подключил его. Так, сирена стоит сейчас. Остался только плотник заизолировать.
поставить датчик температуры, собрать все. Ну вот, собрал я Висту, то есть салон все полностью собрал. Пробуем автозапуск. Самое важное, в принципе, из-за чего это все ставится зимой очень хорошо. По температуре заводится. Сейчас датчик покажу, где поставил на двигателе. Вот загорелись эти лампочки. Все, машина завелась. На ДВП отобразилось, что машина завелась на 10 минут. Если мало будет, можно будет пройти. Так, расположилась сирена.